Or viewers. Both you people. Or viewers and both viewers. Oh, yeah. Кто хочет помолиться? Who would like to pray? За учителя, за переводчика. For a teacher, for a translator. Okay. Father, bless you for this day. We thank you for all that you have in store for us. I pray for Father Sergei as he's teaching that you give him clearness of mind in whatever you want to speak and whatever you want to say. We just pray that you be your clear vessel for us. And I pray for Anya as well, she's translating, that her mind would be clear as well. We thank you for your presence here. We thank you that we get to sit under teaching and learn more about you. Не понял, но амен. Ну, очень красиво. Ты на десемпре. Но красиво, да, мне очень нравится. Красиво очень звучит. Надо учить английский, короче. Все, для меня теперь будет уже как бы и стимул такой. Да. И продолжаем тему. So we'll continue the topic. И не совсем. And at the same time, not continue. Потому что сегодня особый день такой. Today is a special day. Сегодня праздник. Today is a holiday. Пурим. Пурим. Знаете, да? You know this. Мы должны знать. You should know it. Потому что целая книга Библии посвящена этому празднику. Because there's a whole book in Bible that is devoted to this celebration. Да, это книга Эстер. It's Esther, Book of Esther. Это книга, посвященная как раз предыстории и истории этого праздника. Because it's the book that is devoted for the prehistory of this celebration and the history of it. Да, сегодня полнолуние. Today is a full moon. 14 число месяца Адара. 14th of month of Adar. Сегодня и завтра этот праздник продолжается. And today and tomorrow will be this great celebration. Мы вспоминаем события, которые произошли почти 2500 лет этому назад. And we are remembering the events that happened 2,500 years ago. Когда враги хотели нас истребить. When the enemies wanted to kill us. Это замышлялся такой мега холокост. It was like a major holocaust. Потому что даже Гитлеру не снились такие возможности. Because even Hitler did not have such possibilities. Потому что Гитлер он истреблял еврейское население в Европе. Because Hitler was killing the Jewish population in Europe. И его руки были короткие, он не мог дотянуться, допустим, до американских евреев там, или до евреев других стран. Were quite short because he could not reach Jewish people in the USA or other places. Но 2500 лет тому назад. But 2,500 years ago. Евреи жили все в одном государстве. All Jewish people lived in one country. Это была огромная страна. It was a big country. 127 стран объединились в одну страну, были объединены в одно государство. And 27 countries were united in one big country. Как есть вот США, да, Соединенные Штаты Америки. For example, like United States of America. Вот, а там был царь Ахашверош или Артаксеркс. At that point there was Артаксеркс was the king. Да, и ну в оригинале он Ахашверош. In original language, he is Ахашверош. И это были Соединенные Штаты Ахашвероша. So those were like United States of Ахашверош. Потому что это было его государство от Индии и до Эфиопии. Because it was his state starting from India, ending with Ethiopia. Это была огромная страна. It was a great country. И один нечестивый человек стал его правой рукой. And one wicked person became his right hand. Его звали Аман. His name was Aman. Обычно, когда мы книгу Эстер читаем в церкви на праздник, usually when we read the book of Esther during the celebration, то когда насчет произносится Аман, то сразу топают, свистят. When Aman is being said out loud, then people start to stamp their feet and like. Да, прошло 2500 лет, но мы до сих пор это все помним.
So it's been two and a half thousand years already, but we still remember the event. Есть вещи, которые нельзя забывать. There are some things that we should never forget. Просто не имеем морального права забывать об этом. We do not have a moral right to forget. И что произошло? So what happened? Произошел перелом вообще истории. It was the turn of a history. Все получилось по-другому. Everything turned out differently. Тот самый Аман, который построил огромную виселицу для еврея, он сам зашел на эту виселицу. Аман, that built this huge hanging place for Jews, he was the one that was hanging on that same place. И евреи были обречены на заклание, как овцы, без права даже на сопротивление. And Jewish people were convicted to be to be killed by law, and they didn't have any way out of it. Но по новому закону они взяли в руки оружие и могли поразить своих противников. То есть защита в нападении совершится должна. And but by according to the new law, they were able to take up armor and protect themselves and kill their enemy. So it was like a defense attack for defense. И тысячи вот этих фашистов были истреблены, ну так условно говоря. And a thousand of those Nazis were killed. If you talk about the enemies to the Jews. Израиль был спасен. And Israel was saved. И мы благодарим Бога за все. And we're thanking God for everything. Есть такое выражение еще Катан Пурим. There's also such phrase that says Katan Purim. Это как малый Пурим. It means minor Purim. Который происходит в разные другие периоды жизни истории. And it happens in other historical events. Которые происходят в наших судьбах. And they happen in our own lives. Это и в сфере финансов, в сфере здоровья бывает, в разных сферах. И в Новом Завете говорится, что любящим Господа, призвано по Его изволению, все содействует ко благу. And New Testament states that whoever loves Him, everything that happens to him will be turned into good. И действительно это так. And it is so. Вот, и я тоже засвидетельствую об этом. And I want to witness to that. И из своей жизни. From my own life. И из истории христианства сегодня расскажу. And also from the history of Christianity. Потому что и христианская церковь в своей истории. Because the Christian church during its history. Не только, ну да, совершает такие же порой ошибки, какие и Израиль совершал и совершает. Made similar mistakes that Israel nation made and keep making. Но и те же благословения наследуют, какие Израиль наследовал Библии. But also they are experiencing the same blessings as the Jewish people in the Bible. И сегодня каждый уверовавший. And today every believer. Наследник великих благословений Бога. Inherits great blessings from God. Через Иисуса Христа. Through Jesus Christ. И я расскажу одну историю. And I want to tell you one story. Она была давно уже. It happened a long time ago. Я был молодым человеком тогда. I was a young person совсем, back then. Служил в Советской армии. And I was serving the Soviet army. Вот, и последних полгода службы моих были and, очень сложными. And last 6 months of my service were very difficult. Потому что пришел новый командир, офицер новый. Because we had a new officer that came in, который был таким воинствующим безбожником. And he was a very like a an aggressive wicked man. Другие офицеры тоже были коммунисты, все атеисты. Other people as well were communistic and they were atheists. Но те офицеры, они слушали меня, они даже расспрашивали о вере, о Боге и по-доброму расспрашивали. And those officers would even ask me questions. You know, they would be in a good manner would be curious about different things about God. В 80-е годы, да, перестройка, уже была перестройка, уже Горбачев был. 1980s we already started перестройка, Gorbachev was in power. Но Библию найти было очень трудно вообще. But it was difficult to find Bible. Новый Завет приходил к нам, но очень его было трудно купить вообще даже. New Testament you could find, but it was still very difficult. Через священника я снабдил там новыми заветами многих очень офицеров нашей части. And through the priest I was able to get quite a bit of New Testaments and give them out to officers. Вот. И на моем личном деле с самого военкомата было написано, что верующий. And in my personal file from starting with the applying office they wrote
that I'm a believer. Я не знал об этом, это я потом узнал. I didn't know that they put it in my file, but I found out later. Вот. И полгода последних с новым офицером была моя служба очень тяжелая. And so the last 6 months of my service in the army with this new under this new commander, it was quite difficult. То есть первых полтора года было отлично, все хорошо. First year and a half was wonderful, everything went well. Последних полгода я фактически всегда находился на гаупарте, это вам как военная тюрьма. And the last 6 months, almost the whole time I spent in this army jail. Вот, и, значит, тот офицер, он был очень, ну, ко мне так, придирчив, суров. That officer was very picky with me and very cruel with me. Ему сказали, что рота образцовая наше подразделение, но там есть вот паршивая овца, которая все стадо портит на меня. And they were told that our group was exemplary in many things, but there is one bad sheep that is ruining everything, showing like speaking about me. Дошло до того, что он много раз хотел меня убить, но Бог сохранял мою жизнь каждый раз. And he wanted to kill me quite a few times, but God was able to protect my life supernaturally. Вот, я возвращался каждый раз живым из той ситуации, с которой я не должен был вернуться вообще. Every time I would come back alive from situations where I should not be able to survive. Вот, а его это еще больше бесило, его еще больше это раздражало. God would protect me and it would really irritate him. В конце концов, он перед... Ну, одним словом, пообещал дембель ногами вперед мне сделать. Так вот. And in front of everybody, it went to a point where in front of everybody he said, like, I promise you to have your graduation day with your feet forward. So basically, в очередной раз посадили меня на гауфлахту, на гауфлахту посадили. And for last time I was put into that army jail prison. Вот, и продержали меня в карцере долго. And they put me into that isolation cell. Да, я же не говорил, меня чаще всего держали в карцере. То есть не в общей камере и не в одиночной камере просто, а в карцере. Это очень жесткая вещь. Это... And I didn't mention this before, but as they would put me into jail, they would put me in this isolation cell. Там, ну как-то объяснить... Короче, лучше туда не попадать. And I can't explain you, but it's best never to experience it. Вот, это как грузовой лифт, застрявший на какое-то время. If you can imagine like a big elevator that got stuck for a long time. Это такой цементный мешок. So it's like a cement sack. Значит, где полумрак постоянный. There's very little light. Там холодно. It's cold. Нулевая температура. It's about 0 degrees in Celsius. По Цельсию. Это, короче, ну, для выживания очень сложные условия. It's quite difficult conditions for living. Плюс еще дышать там этим хлором, этим воздухом, этим хлорированным, это страшно. And it was very difficult to breathe because the air was filled with chlorine. Некоторые офицеры у нас любили издеваться над солдатами. И начальник Гаупахта у нас любил издеваться над теми, кто попадал туда, на Гаупахту. And some officers loved to torture people that would get there. И наливали туда еще 2-3 ведра воды и бросали с того хлорки туда. They would put about 2-3 buckets of water and would dump some chlorine into that water. То есть это вот такая голова, сопли, слезы. You have tears and и очень быстро теряешь сознание, потому что, ну, невозможно. And you actually faint because of how hard it was to breathe. И потом тебя уже вытаскивают туда. And then they would just drag you out of there. Вот, отбивали все на свете, печень, почки, все, короче, отбивали, потом харкал кровью уже. Then they would beat you up in such a way that you would start spitting blood. Короче, издевались очень жестко у нас там. So they would torture you quite cruelly. И это было в Московской области. And it was in Moscow region. Вот, и это были высшие офицерские курсы. And it was the high officer training. Да, и наш полк был полк обеспечения учебного процесса при этих курсах. And our group was полк обеспечения учебного процесса. Like a training group. Вот, там учились террористы с разных стран мира просто. We would train terrorists from all sorts of different countries. Мне сейчас страшно просто вспоминать даже, что там происходило. When I look back, it's quite scary to even remember what we were doing there. Вот, там и кубинские офицеры, и иранские офицеры, и с Африки, там... From Cuba and Iran and Africa. И они учились просто-напросто
Ну, будем так говорить, терроризм, одним словом. Basically, they were learning how to do terrorist attacks. Вот, и, знаете, одним словом, ладно, меня держали там в карцере. So, as I was in that isolation cell. Вот, и по мнению офицера, я не должен был оттуда живым вернуться. And according to my officers, I should not be alive, I should not survive that. Но если я вернулся бы оттуда живым, but if I did return from меня there, должны были на полтора года в Дисбар отправить, это воинская тюрьма. Then they should have sent me for a year and a half to like this military jail place. Вот, а в Московской области эта тюрьма была под руководством его родного дяди. In Moscow region, the head of that jail was the uncle of this of my commander. Вот, и они там дембель ногами вперед делали уже ребятам некоторым. Там, ну, избивают, просто вешают, а потом на самоубийство списывают очень быстро, как бы человека. And they already had experience how to kind of commit a suicide to a person. So they would beat him up and then hang him up, and it would look like a suicide. Вот, и последний раз там в карцере там я прожил полтора месяца. And last time I spent 1.5 months in this isolation cell. То есть полтора месяца не спать. So about 1.5 months I couldn't sleep. Не есть. Couldn't eat. И почти ничего не пить, почти ничего не пить. Almost nothing to drink. Там наливали полкружки воды, потом, ну такая жижа, знаете, которую баки промывали, это, ну, нормальный человек стошнится с этой жижей. And then they would give me some liquid, like half a cup of liquid that they've used to wash things. Like normal person would throw up. Ну тогда даже эту жижу пьешь. But because you were so thirsty, you would drink even that liquid. Вот, и быть в холоде при нулевой температуре, это невозможно выжить. The whole entire time because you were at zero Celsius. Там никакой мебели, это просто цементный мешок. So there was no furniture, it was just like a cement sack. Просто промерзаешь насквозь. So you were like cold through your bones. Единственный способ разогреться это немного поприседать и поджиматься, чтобы немного хоть кровь разогралась. And the only way for you to become a little bit warmer is if you do some physical exercise. Первые недели было еще нормально, недели две еще я еще держался, потом уже ломался уже, просто ломался. First couple of weeks it was okay, but then you know they were breaking me down. Тем более мне не говорили всего срока, мне говорили каждый раз продлевали. Сутки прошли, там двое суток, трое суток еще и добавляют еще и набежало в общей сложности полтора месяца. And they would not tell me right away how long would I spend there. They would tell me like today, they'd say, oh, two more days, and then they tell me or one more day, so on. And in the sum of it, it was 1.5 months. Одним словом, когда месяц там заканчивался моего пребывания, я был как выжатый лимон, абсолютно. И это было ужасное состояние. So when one month came to an end, I was just almost a dead person there. Вот, и я еще сутки отмечал лишь тогда, когда новая рота в караул заступала, и я видел в коридоре свет, я понимал, что еще сутки прошли. And the only reason I would understand that the day was over, like 24 hours was over, because they would switch the guards and the light would be turned on and I would see, okay, so another day came. Очень не хотелось умирать. I did not want to die. Ни там, ни в Дисбате. Я didn't want to die there or I didn't want to die in the prison. Мои сверстники уже все уже были дома, уже ушли. Я еще там сидел. And my peers that came in at the same time with me already went home. Вот. Their service was over and I was still there. На улице было лето, а у меня была нулевая температура в этом карцере. Полуподвал такой, and огромный, старый, outside, с толстенными стенами. Ну, еще старые постройки. It was at zero, so I was still cold. Вот, и я сейчас сам удивляюсь, как я выжил вообще. And right now even I'm surprised at how did I survive. Я кашлял кровью, откашливался кровью. I would cough out blood. Вот, и у меня отнимались ноги. And I would, my legs would get numb. То есть я их не чувствовал совершенно. I could not feel them at all. Ну и были разные другие издевательства, короче. And there were other tortures that. Но некоторые из них до сих пор, прошло уже там больше 30 лет, они до сих пор некоторые даже вспоминать, ну, больно даже, честно говоря. And some of the tortures, although it has been already 30 years, I am still like shocked to remember them. It's not a pleasant memory. Но Бог дал выжить мне там. But God helped me survive. И там я пережил чудо. And I experienced a miracle there. Я первый раз в жизни видел видение. First time in my life I saw a vision. Не выходя из тела. And I did not leave my body. Как подростком я пережил встречу с Богом.
as I was telling you my story of a teenager that experienced God. Я оставался в теле. I stayed in my body. Я не умирал, точно. I did not die, I know that for sure. Я смотрел этими глазами. I looked with my own eyes. И я не терял реальности, что чувство реальности того, что ну, эти стены, я видел эти стены. And at the same time, I realized the reality of where I was. I could see the walls of the cell. Но я видел другую реальность, вот этими своими физическими глазами. But I saw a different reality with my physical eyes. Хотя поначалу подумал, наверное, сошел с ума. At first I thought that I was going crazy. Еще как раз перед тем офицеры заходили некоторые, значит, вечером, когда в караул заступает рота. And I just recently, like the night before, if some officers came into my cell, the new guards, the new shift. И говорили, парень, ты еще нормальный? Ты еще ничего здесь? And they asked me, are you still okay? You didn't, like, your mind did not go crazy? И когда думал, когда видение, я думал, наверное, началось, наверное. And when I saw the vision, I thought, oh, here it comes, I'm going crazy. Но это было не сумасшествие, это было видение. The craziness, it was the vision. Вот, а что получилось перед тем? So what happened? Нельзя было молиться, запрещали молиться, еще сутки добавляли. I could not pray. If I pray and they heard it, then they would add another day for my imprisonment. Знаете ли, это была моя такая молитвенная школа. It was like my prayer school. Первая моя школа была еще совсем в юности, а вторая была вот в армии. My first prayer school was when I was very young, and then my second one was now when I was in army. Первая моя молитвенная школа была во сне, учился разговаривать с ним. My first prayer school was when I was unconscious, I was learning how to speak to him in a dream. А здесь я научился безмолвной молитве. And here I learned how to pray silently. Даже безмолвный крик, можно так сказать даже. It was like my silent scream. Когда ты уже просто внутри весь вопишь, но ты обязан молчать, просто вопишь when молча. When inside you are screaming to God, but you have to be quiet. Вот такое было состояние. Я обратился к Господу, я помню. And in this kind of condition, I went to God. Я понимал, что моего уже здоровья нет уже, и мои уже силы уже все. То есть я полностью иссяк уже как человек. Я реально понимал, что все, моего больше как бы жизненной силы как бы уже нет уже, все. I had no more strength, I was completely exhausted, and I had no more physical power to live. И в этом состоянии я просто возопил к нему. And in this condition, I called out to him. Вот, и я даже не помню всех слов, я просто говорил примерно так, что Христос, я же христианин, кому мне еще вообще обращаться? And I don't remember all my words exactly, but I said something like that. Christ, I am a Christian. Who else can I call out to? А я еще вспомнил как раз, там много было времени вспоминать многие вещи, как бы там нечего было. I also remembered because I had so much time to remember things. Я вспомнил, что в армии я кое-что прочитал о некоторых святых, некоторых. And I remember that before army I read something about some saints. Вообще в истории христианства вот в этот период древний, раннее христианство так называемое. If you talk about Christianity and you talk about early Christianity in those years. Там было время, когда наших с вами братьев и сестер. There was a time when our brothers and our sisters. Многих репрессировали, подвергали казням, и это время называется даже временем мучеников и апологетов. They were persecuted and they were put in jails and killed, and it was the time of martyrs. How do you call them? With the people that martyrs. Martyrs. What you say? The people that died for Christ. Martyrs. Это было интересно. Как на греческом тоже, да? Мартирс. Значит, мученик, да. Значит, апологетов, да. И память об этих мучениках многих, она сохраняется в церкви, и в православной, и в католической. And many churches, like Catholic churches and Orthodox churches, do remember those saints that died. Эти мученики, они не виноваты, что из них сделали культ впоследствии, в средние века. Of course, the saints, it's not their fault that they became a cult for some churches. До сих пор к ним миллионы людей молятся, как бы их имена призывают, надеясь, что они являются посредниками как бы к Богу. Because even until now, for many centuries later, still
still many people would call out to them, thinking that they are the mediators between them and God. Но эти люди, они молились Богу только, они не молились самим себе, там, друг другу, они молились Господу. И за имя Христа бы подвергались репрессиям они. Those people only prayed to God. They did not pray to themselves or to each other. They only would call out to Christ. И рассказ об одном из этих мучеников, он вспомнился мне как-то перед молитвой. Это был Георгий Победоносец. It was Георгий or George. Да, который рисует, видели, наверное, с копьем на коне, обычно он там убивает последнего из юрского периода. Да, ну, есть разные легенды там о нем, я не знаю, там сколько правды, сколько там лжи. There are many legends about it. It's hard to tell what is truth, what is lie. Вообще пишут о нем, что он был офицером римских легионов. But it is told about him that he was an officer of Roman army. И однажды он уехал домой на побывку, как бы со службы. And one time he was going home from his service. И видит прекрасная девушка привязана. And he saw a beautiful girl that was tied up by some kind of maniacs. Вот, оказывается, это были не маньяки, это были ее горожане, добрые соседи, которые привязали ее на корм дракону. But it was not some maniacs, it was actually the citizens of the city she was from, and they gave her up for a dragon. Вот, и как раз вышел дракон позавтракать этой принцессой. So the dragon came out to have his breakfast with this girl. Да, значит, но Георгий не будет дурак, он взял, значит, короче, меч там свой, там, значит, там, копье, и, короче, ну, одним словом, поразил этого дракона. And this Георгий was not девушку. Cool, he, you know, took his spear and killed the dragon and released the girl. Я не знаю, сколько там правды, сколько там лжи. And I don't know what's the truth out of it, what is lie. Но я не об этом эпизоде вспоминал, честно But говоря. But that's not the story I was remembering. Когда я был в карцере, там было не до этих, таких, фэнтези. When I was in my cell, I couldn't think of fantasy. Я вспомнил эпизод, который относился как раз к моей ситуации. I remembered the part of his story that was from my situation. Просто Георгий однажды, как христианина, его арестовали. At some point he was imprisoned for his faith. Это более реалистичная история. This is now is more realistic story. Потому что после какой-то там победы римских легионов он отказался приносить жертву этим богам языческим. Because after some kind of victory that his army gained, he refused to make sacrifices for their gods. Это было воспринято как неповиновение, бунт и непослушание законам царским. And it was taken as a rebellion, and it was taken as an illegal action against the state. И однажды его там очень жестоко избили и бросили в каземат. And one time he was cruelly beaten up, and he was thrown into a cell. Вот, если он до утра доживет, его должны были утром казнить. And if he would keep alive till the morning, then he would be killed. Но палачи, избившие его, считали, что он до утра не доживет и умрет там. But people that beat him up, they thought that there's no way he could make it to the morning, so he would definitely die. Но получилось, когда утром открыли двери темницы, Георгий стоял живой и здоровый, абсолютно. But in the morning, when they opened up the doors of his cell, they saw Георгий standing there completely healthy. Даже не было следов побоев. He didn't even have any marks from beating up. Вот, и он сказал этим легионерам, солдатам, охранявшим его. And he told that to the guards, that were guarding him. Что к нему туда пришел Христос, Иисус, и его исцелил полностью, чему они были свидетелями. That Christ Jesus came into his cell and he completely healed him, and now they could witness it. И вот, вспомнив этот рассказ, and as I remembered the story, я просто возопил, попросил, просто возопил к Иисусу. I cried out to God and I asked him. Христос, я же христианин. Кому еще обращаться? Christ, I am a Christian. Who else should I go to? Я просил помощи. I asked for экстренной помощи, скорой помощи. For fast help. Но я не думал, что она вот будет такая, какая она была. But I didn't realize and didn't expect it to come in the way it came. Стена передо мной, она как будто бы исчезла. The wall in front of me looked like it disappeared.
Вместо нее я вижу яркий свет. And instead of it, I see a bright light. Я хронически уже замерз в то время, уже целый месяц я был в холоде. Просто это не передать просто. I was chronically cold. I was always cold for a month. И знаете, этот свет, он был теплым. But this light was very warm. И он меня согрел. And it made me warm. It warmed me up. И согрел не просто внешне. And вот. It warmed me up not from just outside. Я вчера приехал как раз от вас и решил дома там немного, ну, как стряпуха, приготовить что-то. Мясо там достал с морозилка. Долго так согревается. Здесь уже оттаяло, а внутри все еще холодное. Думаю, ладно. I decided to cook something, but and I took out meat, and I could see that, you know, it took a while for it to become unfrozen. You know, on the outside it was already soft, but inside it was still frozen. Вот. А понимаете ли, а это прогревается изнутри, как будто, не знаю, ну как микроволновка, может быть, не знаю, как изнутри-то согреваешься весь полностью. Experience the warmth that was warming me up not from outside but from inside. Этот свет меня так согрел сильно. And this light warmed me up so much. Что я оставался в этом карцере потом, после этого видения, еще две недели. That I stayed, after this vision, I stayed in the cell for another two weeks, maybe even more. И я не остывал. And I did not get cold. Не надо было приседать, отжиматься, чтобы разогрелась кровь немного. I did not need to, like, do sit-ups or push-ups in order to, to get my blood flowing. Внешняя температура также нулевая осталась, но я был теплым. Даже уходил оттуда, когда меня освобождали оттуда с карцера, я был теплым, не холодным. From outside the temperature remained the same, but I was not cold. Even as I was leaving the cell, I was not cold. Это еще не все. Это свет меня не просто согрел, он меня как бы накормил, напоил. Даже не знаю, как это объяснить даже. And this light did not only warm me up, but it also like gave me food and gave me water. То есть я не хотел пить, не хотел есть, не просто как будто привык это не делать, а потому что как будто бы я наелся, напился. And it, I did not want to eat. I did not want to have more water. It's not because, like physically, I, you know, I kind of got used to my condition, but because I, in reality, I felt like I was fed. То есть я две недели я был сытый, напившийся и как будто выспавшийся. Еще не было никакого там хронической усталости. Я как будто бы выспался. And for the next 2 weeks, I felt that I was fed, that I was not hungry or thirsty, and I also felt that I was like. I had a great rest, that I was restored even from sleeping. А еще все две недели эти я как дурак улыбался вообще. And for the next 2 weeks I also was smiling like a fool. Ой, наверное, со стороны, там никого не было со стороны, наверное, это было смешно. It was even funny to see. Я просто стоял и улыбался. Это я сейчас думаю, ну. Just stand and smile. Now I think back, and I mean that was strange. Я когда туда освобождался, у меня даже мышцы все маленько болели, потому что у меня улыбка была до ушей, растянута просто вообще, знаете, как боевплен. When I was released, even my cheeks were hurting because I'm like I was really smiling with my whole entire face. Нет, ну раз в сутки я пытался сделать серьезное лицо, кстати, да. Я понимал, что это серьезное заведение, как бы, и здесь никто не улыбался вообще. Тем более в моей ситуации, как бы, это могут не так истолковать, как бы, я понимал. I was trying to become serious, I realized that I was in a serious place, and it's not a place to be smiling and happy, so I was trying to make it serious. А то подумаешь, скажешь, что дурак. Just like I thought people are considering me. А когда новый рот от корову заступал, и я слышал двери, там открылись камеры, там уже все знаешь, уже по звукам уже. Вот сейчас уже скоро твоя камера будет открыта. And you know, once a day, as they were shifting and changing the guards, they would open the doors, and I could count how many doors were opening before mine, and I knew mine was coming. И уже были возле моей камеры, и я старался сделать серьезное лицо, с ноткой трагизма, как бы. And as they were coming to my door, I realized, okay, I really need to concentrate and make my face very serious. Ну, видимо, это. Кто там говорил там, не верю, из этих режиссеров известных, Станиславский, не верю. Вот, видимо, мне не верили, потому что я вроде серьезное лицо, а, видимо, ну, как бы улыбался все-таки, наверное, чуть-чуть. И еще я себя еле сдерживать мог, еле сдерживал себя.
And I could barely hold myself back. Знаете от чего? Мне хотелось обнять этого офицера. Там же никого нет, хочется как кого-то обнять, так, чтобы почувствовал он то, что я чувствую. I wanted to hug the officer in order for him to feel what I felt. Но они, видимо, это понимали, что я сдерживаюсь. And they could probably see that I was barely holding back. А поэтому они даже мой доклад не выслушивали, разворачивались и уходили. Because sometimes they wouldn't even listen to the end of the speech. Так махали рукой, короче, уходили вообще. They would just turn and walk away. Вот, но я расскажу, что же я видел. But I will tell you what I saw. Не только свет. I saw not just light. Кстати, как художника меня свет этот очень сильно удивил. But as an artist, I could see I was very impressed with the light. Потому что я учился в школе художественной, и в училище художественном учился. Because I went to an artist school and also to a trade school for artists. Любил игру света и тени, всегда любил вот это вот и в графике, и в живописи. And I loved how the light and the shadow would work. It's just it's really like the shades. Но этот свет, он проходил насквозь. Я обратил, что внимание еще так я он проходил насквозь меня. Он не оставлял полутонов, теней. То есть я вижу, видел себя, видел свою руку, например, но свет проходил насквозь ее. Я это видел. То есть это довольно странно очень описывать, честно говоря. Я это впервые видел такое вообще в жизни своей. I could see that the light would go right through me and it would not leave any kind of shadow behind it. Like I could put my hand out and I could see that it would go right through and would not leave any shades. То есть в любом свете есть какая-то тень, а в этом свете не было никакой тени. Он весь свет. Every light had shades and it had shadows, but this light did not. Вот, и а потом было еще лучше. And then it was even better. В этом свете я увидел еще ярче свет. I saw even a brighter light in this light. Хотя еще там за секунду до этого я понимал, что ярче что-то вообще быть не может вообще. Because in reality, a second before the brighter light, I thought there could not be any brighter light than this. Кстати, свет яркий, но представьте, я целый месяц был в полумраке, да? And you can imagine that the light was very bright, and I spent already about a month in the half darkness. Но глаза не резало даже, я не щурился, не прищуривался. But it didn't hurt my eyes. I was not squinting. И еще, когда закончилось все это уже, да, видение, то никакие зайчики перед глазами не бегали. Я был вот так удивлен. Видимо, оказавшись снова в полумраке, я не ощущал никакого дискомфорта, никакого. And I was also surprised that when the vision was over, I did not feel any discomfort in my vision. I didn't see like little spots or anything like that. И вот в этом свете ярком увидел еще ярче свет. Это So in this bright light, I saw a light that was even brighter. Знаете ли, вот по сравнению с этим светом, вот этот свет, который был вокруг меня и во мне, и везде вокруг, и дальше меня, он как тьма. Просто это невероятно. Вот, эффект, который глазами естественными, физическими, я никогда не мог бы различить даже вообще. And compared to the first bright light, the brighter light was so bright that the other light looked like darkness. Такое ощущение, как у художника, да, как будто бы мой спектр увеличился, то есть как будто я стал больше воспринимать глазом, чем вообще обычно воспринимаю. It was not possible to see for me with my physical eyes, but as an artist, I thought that my spectrum of vision was broadened, that I could see beyond of what I could see before. И этот свет приближался. And the light was approaching me. И это был Иисус. And it was Jesus. И там, в том измерении, этом, там совершенно другие отношения, другие мысли. And in that dimension, there were a complete different thoughts and complete different understandings. Мысль плохая, что, наверное, сошел с ума, она тут же улетела, потому что так хорошо стало вообще, что, как говорится, ни в сказке сказать, ни пером писать, вообще просто невероятно хорошо стало. Не видел того глаз, то есть это Библия, да, не слышал того уха, хотя подумал. Короче, очень хорошо, я был довольный, как паровоз, как говорится. I felt so wonderful that I was really pleased with what I was about. Он приближался. And the he was approaching. Ну, ряса, не ряса, я не знаю, как это описать, но одежда тоже такая довольно, не мини-ряска, что-то такое, но вся из этого света.
And I could see some of his clothes that kind of looked like a robe, maybe not, but it was made out of light. Но никакого дискомфорта, глаза не резало. Вот это слеп, казалось бы, очень ярко, еще ярче, чем можно было представить себе даже. Но никак глаза не болели абсолютно, не резало глаза. It would not hurt my eyes. You know, I could see that it was very bright, and then it got even brighter, but at the same time it would not hurt my eyes. Но меня особенно поразило не это даже. But what I was impressed with was not that. Ой, меня поразило его лицо и улыбка. Глаза его и улыбка. Это просто было что-то невероятное просто. His eyes and with his smile, it was something incredible. Вот, это, знаете ли, я здесь стою в этом карцере, а он такой довольный, такой счастливый. Вот это не передать. Знаете, прям... That I stand here in the cell, in this prison, and he looks so happy about it. Это, знаете, вот как есть человек в моменты какого-то особенного счастья, какого-то особенного такого, ну не знаю, удовольствия. Это как seeing a person when he is like on the peak of his happiness. Я видел много разных икон к тому времени, там живопись религиозную видел разную, даже сам пробовал что-то там изображать. By that point, I've seen a lot of icons and I saw a lot of Christian art pieces, but Удивительная улыбка. It was an amazing smile. Она меня подкупила сразу просто. It just, I was just sold out for it right away. И чем ближе он приближался ко мне, and the closer he would approach to me, моя внутренность, именно внутри все, все кишки мои, вот я ощущаю вот все мое как бы, вот, естество внутреннее. I could feel everything inside of me. I could feel my guts. Я реально ощущал вот как бы легкие, кишки, почки, печень, вот все. I could feel my lungs and my heart and my liver and my kidneys. Такое ощущение было, что все это мое нутро поместили, знаете, вот на паровую баню. Вот и кипит это все. Вот такое ощущение. Вот настолько все жарко. It felt like all my parts of the bodies were put into like the sauna effect, like a steaming bath. То есть уже я не просто согрелся, а мне было жарко внутри, все горело прям. I wasn't just warm. Now Но не больно, hot. Не больно, наоборот, приятно. It didn't hurt me. It was nice and pleasant. А сердце билось так, я вот ощущение было, как будто сейчас выплюну его просто вообще. Вот реально просто. Was beating so fast that I Но не больно. Like it would jump out at any point, but it didn't hurt me. И он подошел уже совсем близко. And then he came very close. Ну, это, может, вторая парта уже, может. Maybe like a second desk here. И я потом уже понял, что если бы еще секунду это продолжилось бы. And then I realized that if it went on for another second. Я бы уже здесь не стоял бы. I probably would not be able to stand anymore. Я бы просто прыгнул бы к нему и все. I would just jump in on him and that was done. Просто нельзя было удержаться. Because it was very hard to hold back. И последнюю секунду я уже готов был прыгнуть к нему просто вообще. А он еще руки так, как специально, знаете, вот так руки поставил, вроде как обняться хочет. And the last second he спровоцировал. Opened up his arms and it felt like he was provoking me to jump in. Я уже думал прыгнул. И в этот момент как бы голос, не знаю, что-то такое прозвучало, как бы достаточно, как бы хватит или как-то что-то такое. Даже не могу перевести это. Это не на русском было языке точно. And that point I felt the voice was saying that okay, that's enough, we need to stop. Like I couldn't say those were not Russian words, it was like an understanding. Ну я языка этого не знал, но вот так как-то было понятно мне так. И я не видел больше ничего. Абсолютно не видел ничего больше. Then I could not see anything more. Опять полумрак, опять это карцер, опять стена передо мной, вот это опять цемент. Все. Again I saw this half darkness, I saw the cement walls around me, I saw myself. Но внутри меня горячо. But inside of me I felt Я весь теплый. I was warm. Я счастливый, довольный, улыбаюсь. I was happy, I was glad. И я говорю, что еще 2 недели оставался там, все внешне ничего не изменилось, но я не остывал, не хотел пить, не хотел есть, не хотел даже присесть. Я был отдохнувшим, выспавшимся. Stayed there for another 2 weeks, but at the same time I was, like I said before, I didn't get cold, I didn't get hungry or thirsty. Вот. Or tired. Одним словом, я не увольнялся из армии, я освобождался из армии. So I was not released. I was not fired from the army. I was released from the army. После карцера нет, я в час пришел, конечно, значит, там помылся. After the cell, I went. Пришел в расположение роты.
там, значит, больше поворота, я никого не знаю, новые ребята молодые, значит, там кто-то дедушка как бы из окружения вышел такой, заросший, из грязного. My group and half of that group was there, my group was not there anymore, it was all new people. I came out looking like a grandpa, having the long hair everywhere. Я пошел в столовую, поел хорошо. I went to the dining room and I ate very well. Потом я сообразил, надо было не есть сразу, потому что много, потому что, ну, может быть, проблема, полтора месяца не есть, да, значит. Оно, слава богу, ничего не было, никакого там заворота кишок не было, ничего. То есть я поел хорошо, еще даже солдатский бутерброд сделал себе такой свой. And I, later on I thought I shouldn't have eaten so much, because I haven't eaten for so long, and I ate everything that was given to me, and then I even made myself a sandwich to take. То есть моя внутренность была, как будто бы я ел каждый раз, и, значит, и, то есть, как будто не было перерыва такого полуторамесячного. So in, inside I felt that I didn't even take a break from eating, you know, that I didn't eat for a month and a half, and all of a sudden I'm like stuffing myself. А солдатский бутерброд потом был какой? Это вот берешь батон хлеба свежего, вот так его жик разрезаешь, and накладываешь the... масло, сахар, закрываешь, и с чаем его еще в конце. Это так, это просто, это уже как аминь в том обиде. Представляете, какой обед был хороший, там, я там того, еще добавки там всякие там. The soldier's sandwich was huge. You basically take a whole loaf and you cut it a long side. Это был big mac, настоящий big mac. You put lots of butter and you put lots of sugar and then you close it and then you eat it with your teeth. Короче, и ничего, как бы что вообще, даже мой организм был очень доволен. Nothing for me, my body was happy. Вот, и прошло несколько лет, and then several years later, я узнал потом продолжение этой истории. I found out the continuation of this story. Потому что я большей части там не показывался и как бы даже не интересовался, что там у них произошло. Because I did not go back to that army, I did not go back to see what happened there. Но произошел, оказывается, мой такой Катан Пурим. But what happened was my Катан Пурим. Потому что тот офицер, который он издевался и хотел убить меня много раз и там держал в карцере. Because the officer that wanted to kill me and that was torturing me. Он сам погиб. He died himself. Оказывается, он погиб. Я не знал эту историю, я потом уже знал уже. I didn't know that story. I found out much later. И узнал от бывшего прапорщика этого полка. And I found it from a former secretary of that division. Которого я встретил в Москве, ну, случайно. I met him in Moscow by accident. Он служил уже диаконом в православной церкви тоже. Пошел в православную церковь. He actually went also to be a deacon in Orthodox Church. He was released from army, and that was what he was. А я был уже священником тогда, в 92-м году уже. And it was 1992, and I was already a priest. Я был в Рязани священником, но приезжал в Москву часто, и вот в электричке мы встретились, собственно. So I was in a priest in Rязань, but I would go to come to Moscow quite often, and we met each other on the train. И я ездил всегда в рясе с крестом на груди, так принципиально так вот не снимал. And I would always be walking around in my robe with the cross on my chest. Я везде любил говорить. Правда, я говорил всякое уже. И тут же и про Бога, про Господа, тут же и про Богородицу, и про святых, там, короче, про мощи. То and I like to talk about everything. Многие вещи неправильно говорю. So from one side I would talk about God, but I would also talk about Mother Jesus, I would talk about the different saints, so many things I did get wrong. Вот, и здесь с этим встречаюсь с диаконом. And I meet this deacon that is a former secretary. Вот это да. И он мне рассказывает, что а ты не знал разве, как история там эта вся произошла вообще? And he's telling me like, do you know the story, what has happened there? Какая история? Что like, what kind of story? What are you talking about? Почему тебя не отправили в дисбат? Почему дело закрыли? Почему тебя уволили? Why you were fired from there? Я говорю, я не знаю, говорю. Я не интересовался. I never asked why. Я принял все как данность, как есть. I just took everything as it was. Вот, слушай, что было. And he tells me, well, listen to the story. Этот офицер, он утонул. The officer drowned.
Он был чемпионом по плаванию вообще. He is actually a champion in swimming. Утонул в какой-то луже буквально, там пионерский пляж. Вообще там, утонул там было мурицы еще. Утонул там вообще. That was like a little lake that was given to a camp for pioneers. Знаете, это вообще это, скажу, такое происшествие было, что на офицеров других этого полка, ну, страх напал. Вот, они увидели в этом, ну, сверхъестественное утопление. And even the officers hearing that story, they were scared and terrified because they could see that the story was supernatural. Потому что эти офицеры, они видели вот наше как бы противостояние друг другу. Они понимали, что он меня гнобит именно за веру в Бога. Because those officers, they saw the conflict between us. They saw that the commander was after me only because of my faith in God. Доходило до того, что они уже чуть ли не ставки ставили, кто кого, короче. And it came to a point that they were almost betting on who will win in this conflict. Потому что многие мои из этих офицеров, я говорил о Боге, о вере говорил. Because to many of those officers, I would share about God and I would share about faith. Вот, и многие из них, они меня уважали как верующего человека. And some of them would respect me as a believer. Они тоже видели чудеса некоторые. They saw some of the miracles. Но это отдельная тема, это я могу много рассказывать. But it's a whole different topic. It will take too long to say. Вот, одним словом, когда он мне рассказал, тот диакон рассказал, что вообще офицер погиб тот. And when the deacon told me that the officer died. Я это воспринял как Божий Пурим в моей жизни. I took it as God's Purim in my life. Я понял такую вещь. And I realized this thing. Вот одно из первых мест Писания, которое мне прямо тогда, прямо в электричке, оно пришло на память сразу же. One of the first scriptures that God brought up to my mind. Что касающееся вас касается зеницы ока Его. That whoever is touching you is touching the apple of my eye. Это сразу пришло мне на память сразу. Right away I thought of that scripture. Да так вспомнила, что у меня аж шерсть дыбом, знаете, вот просто мурашки по коже. And as I remembered it, I could feel the goosebumps on my skin. И я еще понял еще одну вещь чуть попозже. And I realized another thing a little later. Что как важно молиться за тех, кто гонит нас, и благословлять важно их, и за всех обижающих и гонящих нас. That it is so important to pray for everybody that are standing against us, that are torturing and persecuting us. Особенно если ты глубоко погружаешься в Господа. Especially if you are deep in the Lord. Если верующий, если он не так сильно глубоко в Господа погружается еще. Because if a person is not connected too deeply with God. То в принципе врагам с рук сходит. Ну, относительно хорошо сходит с рук их гонения. Then maybe the enemies to that person are not they're not experiencing such punishments for their persecution. Но если ты глубже погружаешься в него, и он погружается в тебя, connected with him and he is deeply connected to you. Ты пропитываешься им, как бы, а он тобой пропитывается. Like you are soaking in him and he is soaking in you. Как вы знаете, два изображения, и они вот все больше и больше сходятся, как you бы, в одно, like как бы. Two images that are coming together to be one. И чем больше мы в него, а он в нас погружается, тем опаснее ситуация для окружающих and становится. The more he is in us and we are in him, then the more dangerous the situation is for people around us. Я имею в виду опаснее для врагов. And I mean dangerous for our enemies. Для тех, кто гонит, клевещет, обижает. For those that are persecuting and saying lies and hurting. Особенно для тех, кто не понимает веры, не понимает вообще Бога. Especially for those that do not understand faith and do not understand. Потому что им кажется, что они только лишь тебя гонят. Они не видят Бога и не понимают этого. Because they think that they are persecuting you as a person. They don't see God behind you. Но я понял, что эти люди порой находятся в очень опасной ситуации. Касается тебя, они как неизбежно просто касаются оголенного нерва Бога, а касаются вот его естества, внутренности его, и это очень, ну, взрывоопасная вещь такая. And I realized how dangerous it is for them, because as they're touching you, they're actually touching the naked nerve of God, like they're touching him himself. Поэтому погружаясь в него, не забывай никогда молиться за людей вокруг вас, особенно кто гонит обижающих, завидующих и прочее, прочее. So when we go deep in him, we need to remember to pray for people that are going against us. И Господь ради тебя, ради вот этих твоих просьб, ради твоих молитв, Он пощадит эти души. Просто Он даже перетерпит боль эту, но Он пощадит их. And God, because of your prayer, will have mercy on your enemies. He will have mercy on them. Вот.
Пусть божественный Пурим свершается. And let the divine Purim happen. В каждом из нас. In each one of us. Пусть Бог благословит. May God bless you. Сделаем перерыв и продолжим. Let's да? take a break and then we'll. 11:20. 11:20. Let's come back. Да.